Касатики, мы как всегда приветствуем вас. Мы как всегда едем куда-то работать. Жалко, что, конечно, не к вам, а к ним. Но вы всегда можете к нам обратиться, и мы поедем не к ним, а к вам. Так что все, не грустите там. Всем добра, комфорта, тепла. Хотя с теплом сейчас, слава богу, все хорошо. Тут у нас немножко инструмента. Тут у нас Новый водитель. новый старый водитель, так что все нормально. Так что давайте, не грустите, там все будет хорошо. По крайней мере у тех, к кому мы едем. Делать работу. Так что давайте, всем чмоки.